11 февраля станет прекрасным днем для фанатов сериального Ведьмака. Полный релиз новой игры The Witcher 4 намечен на 26 год, а пока Netflix порадует зрителей анимационным фильмом с участием Геральта из Ривии. Ведьмак Сирена глубин выйдет на Netflix 11 февраля 2025 года. Новый анимационный фильм разворачивается в той же вселенной, что и сериальная вселенная, однако роль Геральта озвучил Даг Кокл. Американский актер, подаривший голос культовому герою в знаменитой трилогии видеоигр от CD Projekt Red. Это вторая анимационная лента во франшизе после фильма «Ведьмак. Кошмар Волка», который рассказывал о прошлом наставника Геральта Весемира. Также это третий проект Netflix о мире Ведьмака после мини-сериала «Ведьмак. Кровавое происхождение». В сериальной вселенной. Пиши в комментариях, что ты думаешь об этой новости, и подписывайся на мой телеграм, чтобы узнавать о аниме-новостях самым первым.